мотор, да? Ну, Вообще. Сейчас на глиссеру выйдем. не надо. 5 лошадиных сил. Пятерочка как раз. Заковитый. Вдвоем тащим. Бак, дополнительный бак. 15 литров. Вот здесь будем обкидывать. Дальше не поедем, шугаем, потому что дальше рыбацкое место наше будет. Прикормим попозже. Удочку возьмем, перловку возьмем, будем как бы на коробку, на перловку и на опарыша. Сейчас поехали сейчас за снастями и на вечерний клев. Перекусим сначала. Ну все, ты не выключаешь, сейчас покажу. Бесшумный, да? Марлин 5 лошадиных сил, вещь, рекомендую, ребята. Вот глиссер начинается. Четырехтактный, да? Николя боля. Масло в редуктор, 92 бензин в бак и поехал. Тебе надо на нос сесть. Айда, попробуй. Нет, не надо. Проверим заднюю скорость. Задний ход. Заднюю скорость. Едем назад. Ты осторожно на разворотах. Все, и выключаю.